Наш наступний учасник Іван Березовський вразив нас своїм багатющим досвідом, причому і в музиці, і в особистому житті. На цих пікантних фото Іван цілується із сексапільною мілою Нітіч, фіналісткою першого сезону Голос України. Але Іван може похизуватися і музичною освітою. Він навчався співу не де інде, а у віденській оперній школі. А на його випускному іспиті був диригентом сам Пласідо Дамінго попрацювали в Мюнхенскопі. Мені пропонували спети 14 спектаклів Регалета, на да? них мені віддали за спектакль 2000 євро. У Мюнхені Іван Міх би заробити майже 30 000 євро, але він відмовився і повернувся в Україну у національний оперний театр на півставки, 800 гривень. Ваня, вам потрібно в інший шоу йти. Спитайте ну, у доктора. От я прийшов на голос голостраний, здесь, наверное, побольше платят. Я боялся того, что я не смогу выдержать количество спектаклей, которые предлагали мне на тот момент. И если я не уверен да, в том, что я делаю, да, я боюсь, я действительно сдрефил по поводу Мюнхена, потому что я не был уверен. Жалеете? Нет. Сегодня у своих силах Иван впевненный, адже підтримати його прийшла кохана дівчина. Але це не Мила Нитич. Ось хто його справжній кохання. Мене звати Тетяна Шарко. Я з міс... з Рівненської області, місто Костополя. Проте Тетяна водночас і конкурентка Івана Березовського. Сьогодні вона також бере участь у сліпих прослуховуваннях. Глядачі добре пам'ятають Тетяну як учасницю нової хвилі. Там вона посіла друге місце. Ми вже на новій хвилі були разом. Ми були конкурентами, і нічого страшного всього не вийшло. Журі вирішує хто сильніший. І якщо я дійсно пройду на сліпому прослушивании, да мені то ко мне обернеться. Я буду стараться не убирать того, коче жури, в котором пойдеть Таня Ширко. Но я думаю, що Тетяна буде теж делать. Але чи прийме таке ж рішення Таня Ширко? Тетяна, за правилами а, нашого шоу, ви з Іваном можете змагатися одне проти одного. Ви до цього готові? Так. Спокійно буду проводити себе. Если нам придется с моим хлопцем стать конкурентами на проекте, я думаю, что все будет хорошо. переможе сильнейший. зорно ясно, видно хоть полки спираль. Пановарёва По уже взяла за живое. Вот я, я чувствую, ко ко что вот он у... в любую секунду может повернуться. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Я вам скажу даже через экраны мурашки по телу бегут. Александр. Да. жми, не на съезде. Александр. Ребята, я вас поздравляю четыре тренера. У -у -у. Молодец. Спасибо. Доброго вечера. Добрый вечер. Как тебя звать? Иван. Ой, вот, схожи на Козловку, а на то Козловку. Дуже, он вот реально, реально слезы уртаются, Браво. Спасибо. Участие в конкурсе в Юрмуле да. на новой волне. 2010. Вот. А, -а, -а. Вот! Я, я помню этот, да. Помню, я помню этот голос очень хорошо. Ну, что я могу сказать? Факт то, что я, я повернулась, потому что у меня побежали мурашки. Вот. вот это, это, это было! Это сегодня случилось со мной впервые. Ну что, Земляк, в принципе, тут все сразу Все сказали. Никто не боролся, правда, так бывает. Диана мало говорила. Не, я первый раз слышал. Ивана, иди до мене. Иди что, ну, что ну, тебе, эстраду, можно спеть? Заспеваем нормальную музыку. Репертуар нормальный выборы. Мне кажется, что э, Иван очень требовательный и серьезно к себе относящийся человек. И путь а уже, конечно... Путь, ну, я это чувствую, Саша. Кому-то дано чувствовать, кому-то <реш> Иваны, тебе, тебе сейчас будут пропоновати, важко, важко працювати, важко працювати. Я тебе пропоную не працювати, а просто этот твій потенціал. Я знаю, что вам нужно для полного окончательного успеха. Вам понятно, нужно выбирать, но я могу так сказать, если вы пойдете ко мне, то а, мы будем достаточно далеки от оперы. И, может быть, я не могу сказать, что мы будем близки к классике, но мы будем пользоваться совершенно другие жанры, в том числе. Если вы готовы на эксперименты, то я могу вам это предложить. Если вы вот сложившийся образ от начала до конца, то выбирайте моих коллег. экспериментировать в любом случае придется. С кем бы вы ни работали, я уверена. Ну а я вам, я вам пропоную максимально выкрасть это, что, что вы умеете. Вы знаете, я когда выходил сюда на сцену, честно, я боялся, да, что никто не повернется. И если я сказал, что первый повернется, тому я пойду. Лена. Спасибо. Поздравляю, очень, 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 очень рада. Молодец, супер, было. поздравляю. Спасибо. У меня мальчик. Да. У меня прибавление, говорю, у меня мальчик. Валерия щиро радиешь, что Иван выбрав самый Ии. Адже у команде дуже мало хлопців. Сами девчата. Классный парень. Классный парень. Хорошо, хорошо. Причем я столько раз поворачивался первый, и никто не, меня не выбирал. Я решил, первый не буду поворачиваться. Мы тебя ждем! Ванечка! Молодец! Ты был лучший! Не подвел меня, не расстроил, даже несмотря на то количество мурашей, которые гоняли по моему телу, перепомнил с твоим товарища, это после даже до Валерии. Мы так много видели людей, которые из Украины уезжают работать на Запад. И так мало видим людей, которые возвращаются с Запада, из Европы и возвращаться в Украину. Истинный патриот. Я хочу, чтобы ты, вот это возвращение, оно было триумфальным для тебя по-настоящему. Чтобы я больше не было соблазнов, куда бы то ни было уезжать. Спасибо. Спасибо. Добро пожаловать на голос страны. Не пришел сюда.